Всем привет! Вы снова на канале «Доверяй, но проверяй». Продолжаем говорить о здоровье. И сегодняшняя тема звучит так. Как вылечить сухой застарелый кашель? Как избавиться от кашля навсегда с помощью всего одной удивительной травки? Друзья, если вам интересна эта тема, большая просьба подписаться на наш канал, поставить лайк в благодарность за проделанную работу. А нажав на колокольчик, вы будете получать уведомления и никогда не пропустите наши новости. А теперь продолжаем. Итак, на сегодняшний день у нас месяц август, но несмотря на это, не очень понятно почему, возможно, это связано с коронавирусом, но болеющих, кашляющих людей очень много. Недавно друзья вернулись с моря и сказали, что даже там, на отдыхе, на пляже, загорая на горячем песке, вокруг все время то тут, то там кто-то кашлял. Все время постоянно раздавался кашель, как в каком-то санатории, где лечат хронический бронхит. Многие люди, заболев, быстро выздоравливают, восстанавливаются после болезни очень быстро, а другие, наоборот, долго продолжают мучиться, главным образом от кашля. Причем кашель этот может быть очень изнурительным, таким, что становится даже дышать больно. Понятно, что чаще всего это результат недолеченного острого бронхита где-то в далеком прошлом, возможно, даже в детстве. Вот и остаточные явления остаются, накапливаются, становятся застарелыми и мучают людей в виде сухого кашля. Так что же делать, если различные лекарства, сиропы от кашля, прогревания и компрессы дают временный результат и до конца не излечивают? А сейчас как раз такая погода, что не простудиться трудно. Днем тепло, даже жарко, а ночью уже холодно. И в этой ситуации нам поможет одно удивительное и довольно-таки распространенное растение под названием чабрец, точнее настой чабреца, который прекрасно снимает приступы кашля и облегчает дыхание. А вы знали, что чабрец – это не только вкусный чай, но и полезное и очень эффективное средство от кашля? Небольшая просьба. Если вы считаете эту информацию полезной, пожалуйста, оставьте комментарий под этим видео. Для нас важна обратная связь. Это и будет самая лучшая благодарность от вас. Так вот, чтобы сделать настой из чабреца, нужно взять 1 столовую ложку сухой измельченной травы, залить 1 стаканом кипятка, настоять 1 час под крышкой, тепло укутав полотенцем. После этого нужно настой процедить и принимать по 2 столовые ложки 3 раза в день в течение 10 дней. Оказывается, чабрец обладает не только бактерицидным и легким отхаркивающим действием, но и успокаивает, заметно ослабляя приступы сухого кашля. Помимо лечебного действия, чабрец – это очень ароматное растение, очень приятная травка. С ним получается очень вкусный чай. Имея это растение у себя в доме, про запас, на всякий случай, вы сможете обходиться без таблеток. Сами себе и своим близким будете помогать справляться с недугом, с кашлем. Высушенный чабрец может храниться до 2 лет. Раньше я покупала его на рынке, а теперь уже несколько лет чабрец растет у меня в саду. Я его просто обожаю, берегу и размножаю. Кстати, это многолетнее, вечно зеленое растение, очень красиво цветущее, розовыми шапочками. Посадив его в своем саду, вы не пожалеете. Помню, в детстве бабушка часто заваривала нам чай с чабрецом, и мы его очень любили. А еще у этого растения имеется приятный бонус. Чабрецом излечивают от алкогольной зависимости. Попьете чайка, а в результате перестанете кашлять и пить перестанете тоже. Но это уже другая история.
При применении чабреца нужно учитывать противопоказания, которые имеются у всех растений. Это прежде всего аллергические реакции, то есть люди, склонные к аллергическим реакциям, должны быть осторожны. Также чабрец очень повышает пульс, и люди, страдающие тахикардией, тоже должны быть с ним очень аккуратны и осторожны. Я обожаю эту травку и призываю всех обратить внимание на это растение. Заранее запастись, так сказать, подготовиться к третьей волне коронавируса, которую нам скоро уже пророчат. Да, эту травку еще называют в народе тимьяном или богородской травкой. Пропьешься чабреца, и кашель сразу становится мягкий. И через несколько дней совсем проходит, а заложенность в области бронхов, также застой мокроты в области бронхов постепенно рассасывается и тоже уходит. Таким образом, вы избавите бронхи от скопившейся застарелой слизи и уничтожите опасные микробы. Чабрец улучшает защитные функции организма, защиту организма к инфекциям. А промывая настоем чабреца носоглотку, вы также можете избавиться от вредоносных бактерий. Чабрец уничтожает до 90% болезнетворных микроорганизмов. Но перед началом лечения чабрецом, как и любым другим растением, обязательно проконсультируйтесь со своим лечащим врачом. Так что, дорогие друзья, заготавливаем на зиму чабрец, и кашлю вашему придет конец. На нашем канале уже есть очень интересное и полезное видео о лечении хронического застарелого бронхита, а также бронхита курильщиков и лечении длительного остаточного кашля у детей после коклюша. Очень эффективным натуральным средством. Кто еще не видел это видео, советую обязательно посмотреть и не забыть запастись этим уникальным растением. А я благодарю вас за внимание, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, делитесь видео с друзьями и не забывайте про колокольчик, чтобы не пропускать наши новости. Будьте здоровы! До новых встреч на канале «Доверяй, но проверяй».